Как вас обсуждают? Один тур, в а мы... Но, <связывая> началось все <связывая> еще в 2008 году, когда местоподъемная рада, архитектурная рада, место одобрила проект товариству Будинвест которая, ну, в принципе, а, предпроектная документация. Не предпроектная документация. этого на этого момент еще не существовало. Появилось она аж через полгода а, после этого. То есть, и потом а, началось это все нарушение за нарушением. То есть, Вначале, мы видим, мы, пятеро, пятеро, первая часть, конечно, это четыре этажа у них было разрешение. Мы видим сразу, что тут пять, не считая двух подвальных этажей. И они нарушили количество квартир. Тогда должно было быть 27 жильцов всего. Значит, нарушить вообще саму историко-архитектурную это местности здесь нельзя строить больше пяти этажей практически. То есть они залезли на прибудетковую территорию по что еще законодательству. 18 метров должно быть между домами. Они залезли на прибудетковую территорию этого дома. Кафедра архитектуры, студенческая 3 и студенческая 5 на территорию Маршрутинного фонда Назарянин, на, территории здания вот этого вот, что с другой стороны. То есть 4 здания и коммунальная площадь. Они нарушили, мы шли до Это а сегодня? а, сегодня? То есть, я надо ждать историю, почему я это как шло. А в... что они в, в 2010 году, когда Янукович пришел <со>... в Изначально было 5 этажей, правильно? уже... То есть, в... это все было с 2010 года, по 18, не считая 4 технических этажей, чем Сегодня тогда, то есть активисты собрались, то есть здесь до того были подобные надписи, они решили защититься, как уже э, не новое, это незаконные струнки, закрашивают э, жёлто-блокитным браслетом. Двести э, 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 пришли сегодня, собрались и, как бы, ну, припись, ну, забор который, говорит, согласно нашим не входит э, в э, э, не согласован с действующим законом. Потом сам этот забор, он на не технического гая, мы видим. То есть тут срублены были деревья для подъезда, вот эти маленькие деревья, которые посажены, это имитация. То есть по нашим данным, они должны здесь, вот, только для пожарной безопасности, увеличить э, пробудовую территорию. Вот, от, от, от а, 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 начались редкие выстрелы, такие как бы в воздух, наверное, сначала, а потом мы начали в ответ расшатывать воду, и уже выстрелы пошли в сам забор, то есть э, с резиновой пули никаких, мы ну, не знаю ну, да. Человек, который стрелял, он явно был неадекватен. Есть правила применения оружия. Слушайте, а, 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 собственности этой застройки скрыта в офшорной зоне. Ну, то есть а по правилам офшорных э, зон они могут не рассказывать, кто там глаз. Но в том одном, од одном, открытом проценте мы видим, э, есть кто строит дом. Шевчук вот, Ольга Михайловна. Она вот была экс-зам директора по финансово-экономическим вопросам предприятия Надым Газпром, РАО Газпром, то есть дочернее предприятие российской акционерной компании Газпром. То есть, как бы, еще видим в учредителях сына Анатолия, депутата Верховной Рады Анатолия а. Близняка Алексея Анатольевича Гвоздик. Потом Грудзеляк Богдан Владимирович, член наблюдательного совета РАО страны и поселок. Чернобыль, Андрей Викторович, это сын одиозного посла России, который в Киеве, мы знаем, очень много имел недвижимости, но только в Киеве, в Киевской, в Киевской области. Вот, в принципе, моя статья, можете взять, мы можем читать и, и в ней как бы все это указывает. Да. И материалы, то есть вот прелесть, вот наказ. А вот э, инспекция, да, да. архитектурная инспекция. Вот, смотрите, аннулеватый дозвил, они оскаживали его суде первой инстанции в окружном административном суде. Аннулеватый дозвил на вакансии как это важно? Вот, то есть этот припас они оскажут в как незаконный. Да. Суд в первой инстанции признал законность этого припаса. Это вот по поводу а забора. Есть, а есть у кого-то видео, это по поводу этого забора, правильно? Это по поводу того, что... Нет, вот по поводу забора, забора у вас Заборы? вот здесь. А, И, да, 2000... вот. если вы нам дадите свой электронный адрес, мы вам пришлём... А пришли... мы не можем, ну, у нас Он здесь на сейчас. Будет? А, прямо сейчас? Вот. Это мы вам все отдаем. Нет, не, не надо, надо, не, не, не да? надо. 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 Какое, Какое видео? Видео нужно... Да. А можно пожалуйста, мне снимать? Да, пожалуйста, да, не проблема. Видео уже есть в онлайне. А, и наши версии сайта. То есть, действительно, наши во время ломания. Скажи, что а еще он потом, когда забор повалили, он выделил вот, У нас есть, видео, он он есть с... на карточку. Он можно... У нас есть, как задержали, как вынимали пистолет. все Как полностью. вынимали пистолет, как он долго сопротивлялся. А, а мы можем прямо сейчас, если, если у вас нет, есть ноутбук, нет, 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 нет. Так, нет, так нет, сейчас одну... Мы, мы можем проехать с вами, если идти у вас. Нет, а, можем, хорошо, тогда нет, давайте мы решим этот вопрос по-другому.

То есть, в принципе, этого вам будет достаточно. А основная на что слить? Дайте нам на что слить. Вот, Вадим, до свидания. Все, увидимся. Они придут. И завтра, завтра будет суд. Завтра будет суд по этому поводу. Так что будьте с нами. С 9 до 12 мы будем под судом делать акцию. Будьте с нами, оставайтесь с нами, присоединяйтесь к нам в Фейсбуке, на аналитичную сотню, диванную сотню, провокатор. На Ютубе Подоводин ТВ, Миша Потапов каналы и канал тоже также, провокатор. Присоединяйтесь к нам, будьте с нами, мы будем всегда с вами, показываем правду, правду о правде и правду, правда о правде. Всегда для вас Вичи Киев, Киевский ВИЧ, работает в любой точке Украины, в горячей. Мы делаем эти новости для вас. Спасибо большое. За то, что вы с нами. До конца. До свидания.